Ну, то, что касается игры, мы и, э, были уверены, что игра будет такая достаточно тяжелая, э, с множеством количества единоборств. Э, команда Александрии очень неуступчивая, очень опытная. Есть лидеры команды, и э, все получилось достаточно эмоционально и, будем говорить так, не по нашему сценарию, особенно концовка игры, но тем не менее мы надеялись, что у нас созидательные действия в атаке все-таки будут более слаженными и совершенными, чем то, что было, особенно в первом этапе. Да и во втором тоже у нас получилось ряд, только несколько атак, которые можно назвать созидательными действиями. А так в основном и с нашей, и с их стороны были виноборство борьба и оборона своих ворот. К сожалению, в конце мы не смогли сохранить холодную голову. Наши опытные игроки допустили ряд оплошностей, в том числе и на последнем рубеже, и получили то, что получили. Поэтому я считаю, что, наверное, мы не наработали на победу, и в этом есть, конечно, и львиная доля моих ощущений. Дякую. Шановные друзья, Виталий. Анатолий Иванович, после первого тайма, вот ваш коллега сказал, что в первом тайме они выглядели лучше. Как вы считаете, замены, которые вы произвели, они усилили игру команды во втором тайме и привели к вот этому забитому Ну, если говорить о заменах, у нас удалили двух людей, которые вышли на замену. Я не ошибаюсь, правильно? Значит, уже, наверное, есть составляющие ошибки тренерской и составляющие ошибки тех игроков, которые вышли. А то, что мы выглядели лучше, если Шаран говорит так, может быть, ему виднее, но я крайне недоволен, вообще у нас не получилось ничего созидательного в первом тайме. А те, может быть, крохи возможностей, которые были, они не позволяли реализовать атаки, забитый мяч, поэтому имеем то, что имеем. На сегодняшний день мне тоже не так просто оценить это все, надо посмотреть игру, дать какие-то рекомендации игрокам на будущее и совершенствовать и наши взаимодействия на поле в атакующей фазе. Хотя и в линии обороны я сразу, может быть, много говорил, но в линии обороны у нас сегодня было очень много недопустимых ошибок со стороны как и центральных защитников, так и со стороны одного фланга. Простите, если я вас правильно понял, Анатолий Иванович, то если бы Зирка одержала победу, то вы считаете, что команда сегодня не наиграла? Она, она ее не заслуживает. Спасибо вам. У меня вопрос будет. Шефа, каупра, игроков, У меня вопрос простой. Вот вам как тренеру тяжело ли все-таки играть на чужих полях, имеется в виду, оно вроде ваше, а головковская Здесь тоже вы домашняя игра, а поле чужое Сказывается это на психологии, игроков, на вашей, как это? Ну, во-первых, первое, что хочется сказать, это поблагодарить президента двух команд, которые базируются в Александрии, и за то, что он предоставлял нам поле для нас, Головкевское поле в любом случае. Считается гостеприимным, мы чувствовали себя как дома. И то, что касается этой последней игры, вы знаете, философия футбола такова, что если думать, на чьих полях играешь, главное, чтобы оно было идеально для футбола, для того, чтобы футболисты могли показывать свое мастерство. А вы знаете, мне во время игры было... Не просто, но все-таки отвлеченное внимание услышало, насколько поддерживали друг друга болельщики с двух сторон, поддерживали независимость Украины. Поэтому эта атмосфера, эта аура, которая сегодня была, она была настоящей домашней для нас. И еще раз повторяю, благодарю соседей за понимание и гостеприимство. Спасибо. Анатолий Иванович, в Скажите, будь ласка, команда готова до и судите по тому, что у вас... Так що такими темпами йде інфраструктура спортивна будується. І якщо стали відмовиться, Олександр відмовиться, Полтава, не дотягне Кировоградми. Чи піде ви премєр Зараз все можливо в нашому житті. Я з удовольствием премєр мені ніхто не залет. То що стосується інфраструктури, спортивного критерія команди футбольного клубу Зірка. Ми навірно еще. не сможем туда войти для того, чтобы там быть достойными оппонентами тем командам, которые там есть. Для этого нам нужно еще много и достаточно много поработать. И если кто-то там будет отказываться или не отказываться, у нас есть руководитель, президент клуба, руководство клуба, они принимают окончательное решение, если будет не спортивный принцип, принят для того, чтобы команда переходила выше и повышалась в классе.